Это дерево напоминает Пизанскую башню, стоит под сильным наклоном против всех законов физики. Только в отличие от архитектурного аналога, деревья в Затоне все-таки падают. И вот яркое этому доказательство. Сломанный забор, разбитая крыша бани. Ущерб идет на десятки тысяч рублей. Мощный ураган на прошлой неделе снимал кровлю с домов, словно кожуру с апельсинов. Ломались и деревья. Правда, многие и так были в аварийном состоянии. И, как назло, попадали прямо на участки местных жителей. Первая упала яблоня, но она так у нас была уже полугнилая. А потом я, естественно, напугавшись, сидела с фонариком в окошко смотрела, полетели сучья, затрещало все, упало. Вот то, что есть сейчас видно, баня, вот такое состояние. Как говорят жители 4-го дома по улице Затонская, этот тополь уже 10 лет нависает над их участком, как дамоклов меч. Самовольно спилить дерево они не могут ни физически, ни юридически. Тополь растет среди частных участков, поэтому его запрещено ликвидировать. Жители обращались с жалобами и в местную, и в районную администрации, но муниципальный тополь до сих пор стоит на своем месте. Сами видите, все на полу, везде тазы, чтобы на первый этаж это ничего не попало. Звонили дежурному на Никитина, нам ответили, что выехала бригада и в срочном порядке нам делают крышу. А это уже другой дом на улице Водников. Деревья насквозь прошило здание. Администрация микрорайона вызвала рабочих. Они убрали остатки шифера и натянули материал, который пропускает воду. В итоге стены сыпятся, проводка искрит, и 50-летнее здание разваливается на глазах. Все побежало. Вся тона, глина называется. Всю стену покоребила. И льет она прям вот фонтаном льет. Здесь впору вспомнить пословицу «готовь сани летом», а подготовку к урагану Затон не прошел. Большое количество поваленных тополей и берез не случайность, а логическое следствие. Всего в Затоне около 200 ветхих деревьев, поэтому городские власти и стараются уничтожить целый лес потенциальных угроз. А какие оргвыводы сделаны вот после этого урагана? Не знаю, Оргвыводы, а я хочу, чтобы делали оргвыводы наши горожане, которые стонали и плакали, когда мы начинали пилить ветхие деревья. Вот если мы не проделали ту работу вот за 2 года, я думаю, что масштаб был бы намного серьезнее и трагичнее. Получить компенсацию за причиненный стихией ущерб жителям Затона пока не удается. Многие уже задумываются о том, сколько средств придется потратить на ремонт из собственного кармана. Многие говорят, что придется сэкономить на покупке дров к зиме. Шутят, этим летом они в буквальном смысле падают с неба. Вадим Слюсарев, Анатолий Фукс. Новости.